Всем привет! Сегодня у нас будет эфир с Мариной Костериной, это мой астролог. И мы будем говорить о том, что нам ждать от осени 2020, как держать свою психику в порядке, как подготовиться, возможно, к каким-то астрология. Это очень хороший инструмент посмотреть немного сверху на то, что происходит. Присоединяйтесь, да, добрый день. Вот, и так, вот. Так. Марина, привет. Привет, привет. Меня Так, хорошо я слышно сейчас или чуть-чуть подвину. хорошо слышно или наушники надеть? Я тебя слышу хорошо, я только переживаю за свой интернет. Ты меня хорошо слышишь, видишь? Да, да. Так, Но у тебя виснет видео. давайте я попрошу всех, кто присоединился, пожалуйста, напишите, видно нас, слышно, и видно ли тему, потому что я писала тему, но я не вижу, где она закрепилась. Новый Инстаграм. Так, хорошо, слышно, пишут, да, окей, отлично. Итак, давайте я вам в трех... Так, сейчас я буду еще удалять всяких странных людей. Вот. Будем обращать на них внимание. Итак, давайте вам представлю Марину. Марина астролог, работает в классической, в европейской, да, правильно говорить, астрологии. Западный. Я в западной, да. Я консультируюсь с Мариной, ну, уже что-то около 5 лет. Периодически смотрю, какие события меня ожидают в следующем году. В основном мы большие расклады делаем перед моим днем рождения. Ну и когда вот так трясет и что-то такое странное или нужно принять какие-то решения, я тоже периодически к Марине обращаюсь. Вот, я вижу, что твои подписчики тоже приходят. И сегодня мы будем говорить о том, что нам ждать от осени 2020. Ну и все главный вопрос, я тебе скажу в директ, а когда это закончится. Так что давай с чего-нибудь начнем. Вот, пишет, что не очень хорошо видно, но неважно. Главное, что хорошо слышно. Угу. Может быть, мы начнем так с подведения итогов после нашей с тобой последней беседы в марте месяце. Или, Да. может быть, даже повторим те вещи, которые мы с тобой проговорили. Наверное, про какие-то хотя бы общие тенденции 2020 года. То, что Давай, год у них... когда это Да. началось? Да, когда это началось и почему вообще все это происходит? Как так случилось? Ну, Что слушай, там началось с оно небом? в тот момент, когда каждый из нас родился на этой земле, на Это этой да. планете. Поэтому вот именно в этот момент все и началось. И закончится в момент, когда мы отсюда развоплотимся и пойдем дальше. Поэтому то, что происходит, это естественный эволюционный процесс. Да, бывают года, когда, может быть, побольше свободной воли или поменьше таких внешних обстоятельств, которые нас побуждают к каким-то действиям. Бывают вот такие уникальные, судьбоносные года. Если я говорю про судьбоносные с точки зрения вообще вот всей, наверное, такой даже нашей текущей цивилизации. Это будет жирная точка на всей истории человечества. Ну, не человечества, может быть, той цивилизации, в которой мы пребываем. Потому что те явления, которые астрономические, в первую очередь астрологические,
создались в 2020 году, ну, несколько тысяч лет, чтобы в один год такого не бывало. То есть, я напомню, Юпитер с Сатурном в одной координатной точке встречаются раз в 20 лет. Сатурн с Плутоном в одной координатной точке встречается раз в 37 лет. Юпитер с Плутоном в одной координатной точке встречается раз в 13 лет. И вот так, чтобы в один год все эти события сконцентрировались, ну, такого вот уже, ну, вот я не знаю, наверное, несколько тысяч лет точно не бывало. Плюс еще 6 затмений. Мы проживаем, большую часть мы их уже прожили. В этом году 2 еще у нас осталось. Это в конце ноября и в середине декабря. Поэтому год действительно уникальный. Но так, чтобы вот не пугать, мы же все здесь живем, проживаем все это, и все события, которые нам астрологические, нас сопровождают в нашей жизни, они не для того, чтобы нас как-то уничтожить или как-то, я не знаю, создать, я не знаю, как-то вот убить нас. Нет, эти события астрологически образуются для того, чтобы у нас была возможность к преображению, к улучшению нашей жизни, если мы говорим про личную историю каждого из нас. Поэтому 2020 год, он действительно уникальный. И если в целом посмотреть на весь 2020 год, то вот первая половина — это такой подготовительный этап. Когда мы с тобой в марте встречались, тогда, наверное, уже тогда было сложно представить, как это все только еще так все позитивно происходит. Хотя, да, уже было столько событий, которые тоже никогда в истории человечества не случались, чтобы вот связаны с самоизоляцией или связанные с какими-то такими массовыми явлениями касательно вот всего земного шара. Потом про лето, про которое мы с тобой говорили, там были 3 затмения, и там уже пошли какие-то процессы, нам уже стало понятно, что да, нас вроде как выпустили из этой самоизоляции, но мир-то прежним не стал, и все процессы, они куда-то движутся, а куда пока еще непонятно. И нам непонятно будет еще до сентября месяца. Вот с мая по сентябрь это время такое репетиционное. Ну, то есть мы пробуем какие-то новые инструменты, мы как-то экспериментируем, мы научаемся жить вот в этих новых условиях, мы рефлексируем на события, которые происходят во всем мире, в разных странах. Но пока еще ясности нет. И до сентября этой ясности не будет. И октябрь, ноябрь, мы про них чуть подробнее поговорим с тобой. Октябрь, ноябрь важные месяцы будут, но это трудные месяцы будут. Но само разрешение или нахождение каких-то нестандартных решений по выходу из всего этого мы увидим только в декабре месяце. И это вот, если так в общем пробежаться по текущему году. Ну, смотри, давай я буду с обывательской точки зрения, да, несмотря на то, что мы с тобой это все уже обсуждали, и я более или менее представляю, о чем мы будем говорить, но я буду как обыватель сегодня выступать. Вот смотри, во-первых, насколько я поняла, еще в марте, и сейчас это подтверждается, что какие-то планеты соединились таким образом, что будут меняться системы, то есть не просто будут какие-то изменения нас ожидать, а повсеместно во всем мире, в каждой стране, да, там для каждого человека, в каждом городе будут ломаться предыдущие рабочие схемы, предыдущие отстроенные системы, там какие-то государственные, экономические, политические, прочее, то, что мы, собственно, наблюдаем уже в некоторых регионах. Как бы для того, чтобы построить новые системы, да, то есть если мы будем немножко позитивного добавлять в то, что вообще происходит сейчас, то это такая общая тенденция. Вот если мы чуть-чуть сузим запрос, да, и уйдем от этого всего глобального, я понимаю, да, что сейчас вот это вот смена систем, что ли, смена режимов, она происходит везде, так или иначе, где-то ярче, где-то менее болезненно, скажем, но все равно происходит. Вот для каждого человека что это означает? Вот для каждой личности, для отдельных людей, что означает вот эта смена систем? Как это в своей семейной системе применить вообще?
в своей жизни Я поняла. обычной. Давай, наверное, прокомментирую все-таки от общего, пойдем тогда к частному. Ты правильно говоришь вот про смену систем. У нас за структуры, за систему, за такие консервативные формы отмечает знак зодиака Козерог. Я уж тут сразу прошу прощения за астрологическую терминологию, вот без нее как-то не обойтись. И вот в этом знаке Козерог, который отвечает как раз за созданные структуры, формы, системы, это и государство, и границы, за все, вот за все такое прочное отвечает этот знак зодиака. Сейчас в этом знаке зодиака находятся три важные планеты. Три планеты, которые отвечают и за мировое устройство, и за мировоззрение, отвечают и за трансформацию. Вот в первую очередь Плутон, который и обладает такой энергией, который обнуляет все, который разрушает, который подрывает вообще все возможное. И вот проходя, Плутон находится в знаке Козерог уже несколько лет. Но вот таких комбинаций с другими планетами он серьезных еще пока не создавал. А сейчас они все вместе. Сатурн, который отвечает за государственную власть, Юпитер, который отвечает за мировоззрение, за социальные процессы, и Плутон, который подрывает то качество или тут формы, проявленные в этой жизни, то одной планеты, то социальные какие-то преобразования происходят, то, соединяясь там с Сатурном, он подрывает вообще все возможные государственные структуры и такие формы управления, которые уже тоже отжили. То, что мы видим вот сейчас в Хабаровске, мы тоже понимаем, что раньше, да, поставили губернатора, и вроде как-то там протесты были, но потом все утихало. Сейчас так уже невозможно. И вот эти вот события, они нам показывают, что прежние формы управления не работают. Это если мы говорим про общее, возвращаясь к жизни каждого из нас. Тут, безусловно, основной акцент должен быть на какие-то сваи, что ли, или на какие-то опоры внутри каждого из нас и внутри своей собственной жизни. И вот здесь начинается такой процесс преображения, процесс какого-то пересмотра вообще своих опор жизненных. Если раньше опора была где-то, например, вовне, кто-то опирался на свою работу, кто-то на должность, кто-то там на место пребывания, кто-то, я не знаю, на родственников, кто-то там на мужа, кто на жену. Если опора была не внутри самого человека, то эти все внешние обстоятельства, они, как бы подрывают эти опоры. Если опора была создана человеком внутри, он понимает, зачем он здесь живет, он понимает свои задачи, он понимает, куда идет, он понимает свои цели. Козерог — это знак зодиака, отвечающий за цели, отвечающий за большие цели, да? За большие, да, за реализацию себя в социуме, можно так сказать. Это очень условно, но вот, да, за реализацию себя в социуме большие цели. И если эта опора внутри была, если понимание, зачем ты здесь родился, куда ты идешь, к чему ты стремишься, это тоже было сформировано, то тогда проблемы, то, что сейчас происходит у человека, не вызывает. Он понимает, да, меняются обстоятельства, но он-то знает, куда идет. Да, меняются там страны, меняются границы, тут посадили на изоляцию, здесь выпустили, но он понимает, чем ему заняться, он понимает, к чему он стремится. И тогда это тоже, опять же, не вызывает проблемы. Поэтому вот эта вот рефлексия, она больше свойственна людям, которые либо привыкли как-то вот в зависимости от чего-то жить, или люди, которые потеряли опору по разным причинам, или вдруг не обрели еще эту опору, или вдруг не понимают, куда им идти, или вдруг не придумали себе какие-то цели. Им сейчас трудно. Поэтому вот здесь тоже мы с тобой еще и в марте призывали, что весна — это отличное время. И вот те события, которые происходили, прекрасное время, чтобы разобраться с самим собой, остановиться, вообще понять, найти какие-то себе ориентиры, внутренние ориентиры. И вот те люди, которые, может быть, прислушались к нашим рекомендациям, им, я думаю, сейчас тоже немножко попонятнее и полегче. Потому что то, что меняется миру, то, что мы с тобой проговорили, сейчас пока может это звучать так очень абсурдно или как-то, совсем, может быть, пока
трудно вот эту информацию воспринять, но Не у нас даже... усваивается, да, не Не усваивается, усваивается. у нас даже восприятие мира будет другим. Вот сейчас так, я астрологически это вижу, но человеческий язык очень сложно перевести таким образом, чтобы быть правильно понятой. То, что мы вступаем в абсолютно какое-то новое пространство. Я думаю, тут тоже вот многие люди говорят о том, что как-то начали по-другому относиться к своей работе или вдруг увидели какого-то человека близкого абсолютно в другом свете. У нас утончается вот это пространство и утончается восприятие. Мы начинаем отделять истинное от неистинного. У нас уходят лжеблогеры, ну такие, знаешь, как псевдоавторитеты, псевдо какие-то... Слушай, Да, ну я вот хочу да, здесь немножко добавить. Смотри, про весну чуть-чуть да, хочу вернуться, что мы весной с давай. тобой говорили, что есть прекрасных впереди там 4-6 месяцев, да, для того, чтобы вот эту опору в себе найти, возможно, ее Да, укрепить как-то. И мы говорили о том, как ее укреплять. И речь тогда шла, я помню, о том, что, во-первых, нужно заниматься дисциплиной, разобраться со всеми хвостами, которые висели там, да, финансовые, в да, отношениях, в работе, везде, да, все позакрывать, что вот мешало, не нужно, ты понимаешь, что это уже умерло, но ты зачем-то это тащишь с да, собой. да, И что я увидела интересную такую тенденцию в июле, когда, ну, июнь-июль, когда стали ослаблять карантинные меры, и там режим самоизоляции стал полегче, я увидела ровно два лагеря. Это те, кто реально прокачивал себя всю весну, правда, занимался собой, мгм, телом, образованием, ну, какую-то узкую выбрал да, нишу, да, в которой, или не да. нишу даже, сферу жизни, которую надо было Направление прокачать, такое, которую надо направление, было да. Мгм, подтянуть, да, и да. вот как бы в этой теме прям вот шел методично, несмотря ни на что, да, у всех закрытый в одном месте, там в одном доме, сбитый режим и все остальное, Да, но кто-то умудрился в этом всем действительно взяться за себя, подтянуть какие-то там вещи, распрощаться с тем, что не нужно, а кто-то да, ну, просто забил на это, да, и в июле такие, ой, ура, все, свобода, а вы говорили, не да, будет. Ну вот, и я очень хорошо вижу, что к августу, где-то вот сейчас, к середине, тех, кто на это да, все подумал, что все будет так же, как прежде, и все хорошо. Вот, я вижу, как сейчас им тяжело. У меня, как всегда, я чувствую вот это настроение по звонкам, по своим клиентам, когда люди просто там посреди ночи практически начинают звонить и говорить, слушай, все, меня кроет, я не могу, что мне делать, да, куда бежать. Вот, и прям четко видно, что вот та часть людей, которая на это подзабила и думала, что не-не-не, все это неправда, и сейчас у нас время, как, или, возможно, вообще мы не будем ориентироваться ни на какое время, то есть, возможно, да, выйдут на первый план задачи, да, что вот есть такая да, задача, и не важно, сколько у меня времени, и не да, важно, что вокруг происходит. Вот да. что там у нас про это звезды говорят? Да, конечно, мы ценны здесь, в этой жизни, до тех пор, пока мы решаем те задачи, которые нам посланы там высшими силами, Богом, я не знаю, Создателем. Поэтому у нас до последнего выдоха у нас есть возможность здесь как-то преобразиться, что-то изменить, поменять, переосознать. Поэтому вот как мы с тобой, с чего мы начали, что все началось в момент рождения здесь, на этой планете, и заканчивается в момент нашего там перехода или ухода. Поэтому, безусловно, тут даже невзирая на вот эти вот обстоятельства, назовем это так, потому что то, что мы с тобой обсуждаем, это такое космическая погода. Да, сейчас будут молнии, бури, уран разворачиваться, напряжение очень сильное, молнии будет много. У нас тут Плутон, который подрывает, вот, всю земную кору подрывает. И будут и землетрясения, и какие-то катаклизмы. Земные тоже будут, потому что вся наша планета попадает вот в эту турбулентную зону. Поэтому, но, возвращаясь, когда у человека есть понимание своей задачи, неважно, каким способом он это понял, когда у него есть какие-то свои цели, когда у него есть устремленность, когда он сохраняет чистоту своих мыслей,
то тогда ему нечего бояться. Он начинает эти обстоятельства использовать в своих целях и интересах. У него тогда обостряется, ну, такое чутье или интуиция, и он понимает, в какой момент притормозить, а в какой момент действовать. И тогда вот эта рефлексия на происходящие события, когда ты становишься ведомым от этих угроз, от страхов, от каких-то, тут, я не знаю, каких-то таких ужасов, которые вокруг вот трубят, он становится, у него иммунитет к этому вырабатывается. Это то, что к чему мы призываем. Слушай, ну про ужасы я отдельно хочу сказать, да, Да. почему я недавно тоже была на одном эфире в гостях, и мы там говорили о том, как себя поддерживать, вообще про опору как раз говорили, и мне кажется, это, ну вот на моей памяти это такие первые события, которые одновременно происходят во всем мире, и когда и вот этот страх, то есть мы не знаем, чему верить, потому что та маленькая группа людей, которая вокруг нас сейчас осталась, да, тот маленький социум, в котором мы сейчас оказались заперты, он не дает нам реальной картины, он не дает нам вот это вот опереться, что правда, что неправда, да. Все вокруг поделились на какие-то группы, на лагеря, эти за это, эти вот за это, эти против того, и вот они между собой все конфликтуют, доказывают друг другу, что нет, мы правы, нет, это как бы это всегда было, но было ощущение, что есть много разных мнений, есть много разных возможностей, есть много разных свобод у тебя. Просто знаю, вот я по себе ловлю эти моменты, когда мне просто дико страшно, потому что я просто включила телефон, понимаешь, пролистала там ленту или почитала какие-то ресурсы, которые я хотела почитать. Я туда, ну, осознанно иду, смотрю то, чему я доверяю, да. Вот, и я понимаю, как легко просто весь мир свести с ума, ну, не знаю, наверное, за неделю точно можно это сделать, и причем мы никогда не узнаем, это правда сейчас где-то происходило, происходит, или это нас просто, ну, нам показывают такую картинку, да, вот как вообще... Ты абсолютно права. Да, ты совершенно права. Сейчас разобраться, вот то, с чего мы с тобой начали, до сентября месяца разобраться в том, что происходит. Даже можно не пытаться, не тратить туда свою энергию и время. Лучшее, что мы можем, если астрологически объяснить то, что происходит, есть такая планета Марс, которая отвечает за действия. Марс в июле месяце зашел в свою обитель знакомую, он здесь силен. И вот этот вот Марс... Сейчас то, что мы видели в начале августа, те события, которые происходят, и они еще будут происходить. Марс встретился с такой черной точкой, которая дает какую-то слепоту, агрессивность и какие-то хаотичные действия, побуждает нас к инстинктивным каким-то действиям. Разобраться, кто здесь за кого воевать, сейчас невозможно, сложно. Провокаций будет много. Лучшее, что сейчас можно сделать, это, опять же, фокус внимания на себе. И нам вот создавать такие очаги света, когда мы мыслями своими, там, я не знаю, если мы понимаем, что мы не можем сейчас поехать в Белоруссию и каким-то образом там как-то конструктивно чем-то помочь, да, и мы не можем, и нам сейчас разобраться сложно. Вообще, кто с кем воюет, что происходит, там полный хаос, потому что информационно здесь все очень... Все неясно. И пока ясности здесь тоже не будет. В Беларуси сейчас там быстро все тоже не утихнет, мы это тоже все понимаем. Но если мы будем вот под этим гнетом страха читать эти ужасные новости, думать о том, как все плохо, боже, когда катится мир, мы своими мыслями начинаем подпитывать вот этот эгрегор страха, эгрегор ужаса. А наша задача, и тут мы становимся во власти вот тех людей или тех вот сил, которые вот этот хаос на планете сейчас создают. А наша задача противостоять этому, противостоять как? Светом, противостоять какими-то мыслями. Можно пойти и помолиться за то, чтобы был мир, сфокусировать внимание на этом мире, сфокусировать внимание на мире в своей семье, в своей душе, сфокусировать внимание на своих там близких, и вот этот вот распространять вот этот вот свет хотя бы в том диапазоне, на который мы способны. И если таких очагов светлых станет на планете больше, то тогда, ну,
я сейчас вот, может, сказочно скажу, но тогда темным силам или вот этим силам зла, агрессии, или люди даже вот агрессивные, которые сейчас попали вот в эту волну, они тоже будут успокаиваться, потому что перевес произойдет вот все-таки вот такого светлого пространства. Поэтому еще раз, вот мы с тобой в марте говорили, призывали к тому, что начинаем себя и преобразуем свою жизнь. И следим за мыслями, потому что мысль, она творит пространство, она творит нашу жизнь. А вот эта устремленность к какому-то светлому будущему или каким-то своим целям, или чтобы в мире был мир, оно как раз вот движет эволюцию. Слушай, ну мне кажется, Да, вообще наступает такая эра, когда очень много последние годы говорили о том, что хочешь изменить мир, измени себя, да, то есть легко пойти куда-то, там размахивать да, шашкой и кричать, я вам сейчас всем расскажу, как надо жить, и очень сложно да. в любых обстоятельствах оставаться Мгм. оплотом какой-то, ну, вот этой светлой мысли, да, какой-то помощи, какой-то Сложно, психической конечно. устойчивости, Но в да, этом и есть смысл, а до другого нет. да-да-да. Либо ты творишь мыслью и своей жизнью, своими действиями, поведением, либо ты становишься, ну, как бревно, вот летишь по реке, куда тебя несет. И тогда, а кто несет? А какие силы тобой управляют? И твоими мыслями кто управляет? Вопрос. Да, вот Доверяешь ли ты этим я и силам? говорю, Да, да, что к да. тому, что сейчас вот я для себя лично приняла Да. решение, что оставаясь спокойной, делая себя, ну, здоровой ментально, да, то есть как-то Мгм. сохраняя свое спокойствие, пытаясь найти радость в каждом дне, в каждой там минуте, Мгм. в каждом моменте, который я Да. вижу, я могу свой маленький мир, а у меня он есть, да, у меня есть дочь, котопес, в конце концов, у меня есть родители, у меня есть какие-то близкие мои люди. Вот в этом пространстве я могу быть светлым каким-то, ну, не знаю, точкой спокойствия, да, куда можно прийти, прислониться, Да. где есть ощущение безопасности, но я только в своем мире могу это, ну, пока делать. Я, ну, не тот человек, который пойду там куда-то дальше, у меня нет возможности сейчас реально физической, эмоциональной, финансовой, какой-то еще, изменить мир вокруг, ну вот, во всем мире, да, сделать мир Да. во всем мире. Я могу сделать мир в Мгм. своей семье, Да. вот, и это то, что я пытаюсь сделать, это то, ради чего я сейчас вообще встаю утром, Да. то, ради Мы тут чего так, я да. занимаюсь своим там Мгм. мозгом, телом там и так далее. Ну, есть еще мои клиенты, да, тоже, которых тоже трясет, шатает, там, у них Да. ломаются бизнесы, у них ломаются семьи, у них, ну, привычный уклад весь поломался, и Мгм. они тоже идут ко мне, да, и мы это как-то прорабатываем, решаем там и так далее. Вот, Да. это, ну, то, что я для Да. себя решила, что я могу начать с себя, и это наконец-то будет услышано, и люди, я надеюсь, начнут понимать, что ты начни с себя, делай, как это, что можешь, и, как там Да. говорят, и будь что будет, да? Вот, Ну делай, что да. должно, и будь что будет. Да. Да, хорошо, Да. Да. давай, наверное, Ну, посмотрим, мы тут, знаешь, можем что даже, посмотреть. я тут Мгм. добавлю, наверное, к твоим словам. Тут можно вспомнить слова нашего преподобного Серафима Саровского, который говорил, что утвердившись в деле Божьем, вы и другим можете быть полезны. То есть утвердившись в своем каком-то деле, в самом себе, вот в своих там устремлениях, то только после этого, сначала утвердившись в этом деле, в самом себе и в деле Божьем, только после этого ты уже можешь быть полезен другим. Поэтому здесь мы просто подтвердим твои слова. Тут понятно, что здесь мне больше такой нравится метафизический образ луча, когда ты держишь все-таки связь со своим высшим я, со своей, там, и с интуицией, там, с Богом, ну, не знаю, с высшими силами, с ангелом-хранителем, во что веришь, то тогда у тебя и все действия, они соизмеряются. Ты уже думаешь, это сейчас вот временное или вечное? Это вот сейчас для меня важно, насколько? Это важно вот именно в этот момент, месяц, год? Или это действительно важно, потому что это преображает всю мою жизнь? Или это меняет вот кардинально там, может быть, даже другое направление вообще всего рода дает? Я говорю там про переезды, может быть, в другие страны, или основанием какого-то большого дела, когда, если тоже на то есть какие-то внутренние устремления.
Мгм. Вот у нас комментарий, это от моих Да, девочек. Как да. участник твоей команды могу сказать, что это очень-очень ощущается. Ты являешься неким маяком спокойствия и передаешь нам свой настрой. Ну, спасибо Вот, большое, что вы молодец. это чувствуете, да, потому что это правда, это то, что я, ну, моя команда, это тоже часть моего мира, и, Да. конечно, ну, я стараюсь передавать им спокойствие и говорить, что, ну, все будет хорошо, да, все непросто, но это еще и время возможностей в любом случае. Мгм. Прежде всего для таких внутренних сильных трансформаций я просто вижу, что те, кто долго тянул, не мог, не хотел, у них не было сил, времени, возможностей и все такое, они Да. пришли сейчас в точку, им придется трансформировать себя, им придется трансформировать свою жизнь и так далее. Мгм. Вот. Хорошо, мы можем посмотреть поближе, что там ждет нас в августе, сентябре, в октябре страшном, который нам всех пугают нас октябрем, Да, с ноябрем там, октябрем, и ноябрем. закончится ли Тут, это, что, как мы будем да. встречать Новый год, вообще случится он или нет в этом году. Смотри, я, наверное, прежде чем приступить, я тут подкопаюсь к твоему слову «страх» и Так, давай, прокомментирую его. Потому что давай. страх это то, что сейчас, это то, чем сейчас пытаются, опять же, люди какие-то конкретные, неважно, управлять вот всеми нами. И наша задача противостоять страху можно знанием и дыханием. Вот знание, ну, на мой взгляд, опять же, тут, может быть, есть и другие методы. Знание – это когда мы понимаем, что происходит, мы знаем, зачем мы здесь живем, куда мы идем, мы знаем, что мы, есть какое-то Не наш доверие там, случай, высшим не силам. наш Но случай. да, мы понимаем, что мы сейчас разобраться с тем, что происходит, не можем, это тоже знание. Мы понимаем, Да, что да, сейчас период такой сложный, это тоже знание. Мы понимаем, зачем нам это дано, это знание. Мы понимаем, зачем мы здесь живем, какие у нас задачи, где от нас жизнь требует каких-то решений. Это тоже знание. Оно уже немножко рассредотачивает страх. И дыхание. Надо просто дышать глубже. Дышать да, глубже, да. дышать животом. Это я вот с девочкам на встречах у себя показываю правильное дыхание, когда мы его туда вниз опускаем, и тогда, когда волнуется человек, он начинает прямо дышать глубоко. У нас все встроено в тело. И вот знание дыхания, они с этим страхом очень помогают хорошо разобраться. Приступая к каким-то комментариям грядущих месяцев, я, знаешь, как мы, наверное, я сейчас обозначу, я тут выписала какие-то более-менее комфортные даты, когда мы можем принимать какие-то решения или которые будут давать небольшой просвет. Я просто рекомендую это время использовать. Да, общий фон напряженный, но опять же повторюсь, это внешнее напряжение либо мы используем как силу для того, чтобы чего-то достигнуть, преобразить, либо нас начинают использовать эти обстоятельства, и мы начинаем болтаться. Еще, если говорить про осень, сначала скажу про общие тенденции. У нас, как я уже сказала, Марс в конце июля, он зашел в свой для себя самый сильный знак Овен. Он будет находиться здесь аж до января месяца. Он сейчас пойдет вперед, в сентябре он развернется и пойдет назад, будет ретроградным, потом опять пойдет вперед. И все это время, пока находится в Овне, он будет цеплять и провоцировать планеты, вот про которые мы в самом начале нашего эфира сказали, находящиеся в Козероге. И вот эти Мгм. комбинации в первую очередь дают вот эти такие вспышки, какие-то серьезные изменения в личной жизни каждого из нас. Сейчас тоже можем наблюдать. Нас тянет что-то делать, что-то менять, преображать. Кто-то пишет там эмоциональное заявление об уходе. Вот этого сейчас лучше не делать. Любые поспешные действия, особенно начиная с сентября по ноябрь, даже по декабрь месяц, они могут не принести результата, того, которого мы от них ожидаем. Потому что когда Марс находится ретроградным, хорошо что-то доделывать, переделывать. Это хорошее время для какой-то конкурентной борьбы. Но если эта борьба началась не сейчас, если эта борьба длится какое-то время, и вы понимаете, и вы уверены, что вы в этой борьбе правы, что правда на вашей стороне, тогда да, вы будете, ну, вы способны будете победить. Если говорить про август месяц, то после 20 августа и до конца месяца очень хорошее время для реализации каких-то проектов, для реализации бизнес-планов, для того, чтобы укрепить свое здоровье.
У нас 20 августа Меркурий входит в дело, то есть хорошее время для планирования, для конструктивного планирования. Ой, А можно я 22... скажу? Можно я скажу? Конечно. Чуть-чуть я буду перебивать. Да, мы Давай. же как раз анонсировали и запускаем 23 августа курс, да, на Да. котором он называется «Осень 2020». Найди опору внутри, или найди свою опору. И мы как раз последнюю неделю августа и чуть-чуть начало, прям хвостик сентября, мы будем заниматься планированием, причем, не, знаешь, это как все, как ты учила. Мы не просто будем планировать по-старому, потому что по-старому не работает. Да. Я все Искать полгода с новые марта методы. еще... Да. Да, с Да. марта отрабатывала комбинацию новых методов планирования, потому что все старое реально не работает. Ну, не могу я на 5 Да. лет сейчас ничего запланировать, и на год не Да. могу запланировать, да, и Да. ориентироваться на то, что, на что я обычно ориентировалась, там, осень, весна, зима, Новый год, там, школа, работа, что-то еще, я тоже не могу, все, оно все не работает, поэтому с марта я на себе и на своих клиентах тестировала новые системы планирования с точки зрения, что, ну, это все-таки точка опоры, это то, что не дает тебе валяться в постели без конца, да, поедая вкусности и плача о Да. несовершенстве мира. То есть план это, ну, это все равно рычаг такой, который помогает двигаться. Вот, и мы как раз в последнюю неделю августа будем давать эти новые методы, то есть мы их прям будем практиковать с группой, которая вот сейчас набирается. И мне кажется, что вот ты просто сейчас рассказываешь, и я понимаю, что как круто мы построили программу. Конечно, я с тобой советовалась заранее, да, там тогда-то, но вот именно Да. программа так выстроилась удачненько. И Да, ты да, это правильно прям говоришь. вот Я бы планируется. назвала это Мгм. держание ритма. Когда мы держим определенный ритм, а то, что вот я Да, сейчас говорю про Деву, там с 20 августа Меркурий, с 22 августа Солнце входит да. в Деву, и если нам этот ритм, у нас будет месяц, чтобы в этот ритм войти, этот ритм задать, если нам удастся его удержать там до конца года, до декабря месяца, то мы ни о каких болячках думать не будем, потому что ритм, он удерживает иммунную систему, как бы сейчас так это странно ни звучало. И когда солнышко идет по знаку Девы, мы набираем вот эту способность держать этот ритм, мы набираем способность в чем-то разбираться, конструктивно планировать, доделывать какие-то там дела или запускать какие-то проекты и дела. Поэтому вот время Мгм. с 20 августа по 31 августа его нужно использовать конструктивно, без рывков, очень спокойно. Но, предупреждаю, с 23 августа по 31 августа, то есть в этот период попадает у нас Марс, который отвечает за действие, про него уже говорила, Сатурн, который отвечает за результат, они в напряженном аспекте, они в конфликте. Это говорит о том, что только благодаря упорству, трудолюбию мы сможем достигнуть результата. То есть, если у вас что-то не будет получаться или будет идти очень тяжело, это не повод бросать дело. Если вы в этот период что-то запустите, не доделаете, у вас будет такая возможность доделать это с 20 сентября по 6 октября. Но тогда уже Марс будет ретроградным, и он опять будет в напряженном аспекте вот как раз с этой планетой Сатурн, которая отвечает за результат. Поэтому, если что-то запустили в августе месяце, что требует, ну, такой краткосрочный проект, что требует доделать до конца, доведите до конца. Если не доведете, вас жизнь заставит это довести до конца, но это будет в конце сентября. Мгм. Если говорить про сентябрь месяц, то вот с 8 по 12 сентября период хорош, он продуктивный. Это, пожалуй, самые продуктивные дни вот этого месяца. Их несколько всего, но надо будет использовать вот эту энергию для того, чтобы тоже какие-то либо позапускать проекты, либо доделать, либо что-то переделать. Ну, здесь про запускать проекты здесь уже, наверное, будет поздновато, потому что у нас 9 у нас все-таки сентября, с 9 сентября Марс будет ретроградным, поэтому начинать какие-то новые дела уже поздновато. Но доделывать, переделывать самое время. С Мгм. 13 по 17 сентября напряженный период. Вообще могут быть какие-то противоречия даже между главами стран. Это может привести к какому-то спаду в экономике. На личном уровне каждого из нас договариваться будет трудно, находить компромиссы будет трудно. Учитывайте это. Но
если говорить, ну, про сентябрь, наверное, все. Вот тут я бы вот эти только периоды обозначила. Октябрь. Все важные вопросы нужно решать в начале месяца. Самое продуктивное время до 10 октября. С 1 по 10. Там много таких вспомогательных аспектов, которые могут двинуть какие-то наши проекты или дела, или дать возможность чему-то там завершиться. А вот с 10 числа начинаются события, как раз про которые ты говорила, мирового уровня. Их будет много, и скандалы, и перестановки в правительстве. И вообще здесь снижается иммунная система, поэтому меньше слушайте телевизор, там смотрите телевизор, и укрепляйте иммунную систему. Можно начать это делать даже с сентября месяца. Витамины, я там, думаю, С, уже Д, надо ну, начинать. каждый... Начинать сейчас. Для себя. Начинать сейчас, да. Чтобы до октября еще у нас есть начинать лучше время. сейчас. Но быть готовыми. Да, но быть готовыми, что снижение иммунитета здесь тоже в октябре месяце, оно и так-то у нас каждый год, октябрь месяц, он в этом плане для распространения всяких инфекций, он такой один из лидирующих. Но в этом году тут просто уж... Вот, я тут с какой стороны посмотри, тут такие напряженные конфигурации рисуются, поэтому... Если ничего не нужно делать, то лучше вот заниматься какими-то повседневными делами. Если не придется, если жизнь не, скажем, не заставит решать какие-то большие вопросы, если к чему-то придется вернуться, тут, безусловно, надо будет возвращаться и доделывать. Я тут обозначу, там, я не буду тут астрологически, наверное, вдаваться в подробности, потому что здесь много будет астрологических таких интересных комбинаций. Давай нам. Да. Но я тут обозначу один еще интересный день, это 16 октября, когда будет новолуние. Новолуние, оно будет проходить на негармоничных аспектах, то есть это не то новолуние, когда нужно что-то мечтать, строить планы. Здесь это то новолуние, когда плюс-минус 2 дня нужно заниматься медитациями, заниматься спортом, не давать себе впадать в уныние, поднимать... Ну как, мечтать всегда нужно устремляться, но это не то время, когда вот нужно этому уделять внимание, особое внимание, я бы так сказала. Поэтому здесь будет дан какой-то импульс с каким-то масштабным мировым преобразованием. Но опять же, возвращаясь на личный уровень каждого из нас, укрепляем энергетику. Медитациями, спортом, держим этот ритм, витаминами и опять же позитивным мышлением, я не знаю, общением с близкими, понимая, что время будет непростое. И обращу внимание еще, ну, в октябре, наверное, вот на какой. Тут даже можно в целом взять с 20 сентября по 25 октября. Вот тут как раз будут происходить наиболее яркие события. Это интересные, это трудные, это противоречивый, такой очень знаковый период, вот, я думаю, для каждого из нас будет. Ноябрь. Гармоничных периодов я здесь выписала вот 2. С 9 по 12 ноября и с 21 по 25 ноября. Более-менее. Мой день рождения не попадает, да, в гармоничный период? Не попадает, да. 30 из таких событий, 30 ноября у нас будет лунное затмение. Лунное затмение, ну, тут, наверное, уже многим известно, оно происходит на полнолуние, поэтому эмоциональный фон будет повышенный. Но в целом лунное затмение проходит достаточно на гармоничных аспектах. Они такие на позитивных, даже на позитивных аспектах. Поэтому контролируйте эмоции. Вот только это скажу. Контролируйте мы будем, эмоции. Как это, плакать сквозь слезы, как это, смеяться сквозь слезы будем, или что? Будет больно, плохо, но на гармоничных аспектах. Все будет не очень. Нет, ты знаешь, я думаю, что будет, наверное, много эмоций, много впечатлений, и захочется что-то идти и делать, но здесь тоже, здесь уже действовать можно, у нас уже Марс не будет ретроградным, он уже начнет там набирать свою скорость, и можно уже что-то там даже, ну, на лунное затмение начинать не рекомендуется, но продолжать какие-то дела уже можно, и уже можно двигаться вперед. Здесь скорее будет, знаешь, что иногда у нас эмоции захлестывают, и мы можем вот, они когда сильнее разума. Вот здесь надо как-то найти этот баланс, прям успокаивать, эту энергию сверху вниз опускать. Лучше побегать, попрыгать, лучше позаниматься интенсивно спортом. Это будет более конструктивно, если нет других дел, куда это можно приложить. Потому что когда энергии много, сил много, она так расплескивается,
от этого ничего хорошего ни близким, Слушай, ни я событиям. хочу Да, поправить тебя немножко. Знаешь, в чем давай. вот эта фраза, что если нет других дел. Я вот Да, считаю, и вообще этот год, он, мне да, кажется, именно об этом, по крайней мере, в моей реальности, да, что какие бы другие дела вокруг не происходили, они, ну, у нас всегда есть другие дела, да, у нас всегда да, есть какая-то работа, заботы, там, планы, там, рушатся планы, что-то еще. Но мне кажется, это как раз тот самый год, когда нужно понять, что поставь сначала на первое место себя, свою физическую, там, психическую, эмоциональную форму на первое мгм, место, а потом делай все остальные дела. Тогда, да, тогда да, все нормально будет, дела никуда не денутся. Дела да, вообще имеют свойство не заканчиваться и никуда просто так не да. исчезать. Ну, Да, слушай, мы же вот, с тобой тут поэтому... понимаем, у нас для этого есть твой марафон, есть у нас там несколько месяцев. Мы уже рассматриваем конец ноября. Я думаю, к этому моменту уже какое-то формирование самого себя, своего понимания, что происходит, оно уже у сознательных людей более-менее Случится. сформируется. Поэтому здесь, ну Мгм. так как энергии, вот на лунное затмение, на полнолуние, ну много у нас энергии, нужно ее все-таки конструктивное русло. Я говорю, если вот некуда будет применить, тогда надели кроссовки 10 кругов вокруг дома, Качайте побежали, попу. тоже будет Да, конструктивно, да, качайте попу, да, правильно. да. А, Так, декабрь. Ну, декабрю, вот если так тоже осень посмотреть, то вот сейчас, август месяц, это напряжение нарастает, сентябрь, какими-то тут вспышками, разрежениями, какими-то ситуациями, то вверх, то вниз. Опять же, разные будут катаклизмы такие космические случаться. То к декабрю месяцу тут есть два таких знаковых дня, хотя вот в этих масштабных событиях можно даже к дням не привязываться. Там 14 декабря будет солнечное затмение, а 21 декабря произойдет вот одно из знаковых событий. В день зимнего солнцестояния встретятся Юпитер с Сатурном и перейдут знак Водолея. Они покинут знак Козерога и перейдут в Водолея. Это вот то самое знаковое событие, это говорит о том, что Надо сказать аллилуйя, да, что они уйдут тут, наконец-то из знаешь как, Козерога. с одной стороны, да, и вообще они здесь могут, вот как правительствами разных стран, могут быть найдены какие-то нестандартные решения вот тех назревших проблем, которые мы будем сейчас проживать осенью. Поэтому тут свет-то он в конце виден. Но если мы говорим про календарный год, безусловно, космические циклы, они на календарные года, ну, конечно, как такового понятия там времени, оно немножко по-другому идет, по-другому формируется. Но для нас вот этот конец года, он даст какую-то либо разрядку, либо понимание, либо мы поймем, что что-то, да, что-то сдвинулось, и все, и процессы пошли по-другому. Но, опять же, забегая вперед, не скажу, что 21 год будет легким. Там очень интересные комбинации в конце января 2021 года, там весна, там будет много таких тоже интересных событий происходить. И вот более-менее все станет ясно, более-менее все так начнет отрегулироваться, это так осени 20. Опять же, это вот мы сейчас человеческими годами, каждый день, и все движется в определенной спирали в сторону эволюции. Мгм. Смотри, я Да, чуть-чуть просто выпала, что-то у меня тут со связью. Давай мы пока не будем трогать 21 год, он да, наступит, да, это хорошо. да, Вот, надеюсь, мы все его увидим, да, встретим радостно. да, Понятно, что ближайший не 21, скорее всего, не 22, легкими не будут. Слишком уж все так глобально и фундаментально, я бы сказала, меняется. Вот. Но мы не будем сейчас говорить о том, что легкий или тяжелый, да. У нас не так много времени остается, я еще боюсь, что если мы пересидим по времени, то не сохранится эфир. Поэтому давай я угу, подведу итоги да, со давай, своей стороны, а ты потом подведешь со своей, да. Значит,
для того, чтобы продолжать как-то, ну, не знаю, я не могу сейчас сказать комфортно жить, это у всех вызывает разную реакцию, но Да. оставаться в ресурсе, да, для того, чтобы продолжать делать то, что нужно делать, Мгм. для того, чтобы обеспечить безопасность себе, своей семье, безопасность прежде всего, я считаю, в наше время ментальную, психическую, такую Да. психологическую безопасность, да, потому что у нас больше опасности у нас сейчас через экран, конкретно территории нашей страны, больше через экран опасности, чем реальный вот такой какой-то прям физическое, мое личное мнение. Вот, поэтому для этого нужно какой-то ритм настроить себе, то есть сделать динамику жизни, динамику дня, повторяющиеся какие-то процессы. Это про дисциплину, да, про ежедневные практики, про ежедневные одинаково там ложиться спать, одинаково вставать. Вот мне кажется, что режим в этом году это просто такая волшебная палочка, с помощью которого можно продолжать двигаться вперед. Плюс продолжать планировать, но делать это достаточно гибко и все-таки опираясь на Мгм. свои внутренние цели, а не на то, что вовне происходит. Заниматься своим здоровьем, укреплять иммунитет. В Да. общем, наверное, ну и двигаться все равно все в козероге. Я помню это еще с начала года, что чем круче цель, чем больше масштаб сейчас, тем больше вероятность, что ты к этой цели придешь и придешь быстро. Вот. Так, я еще в 3 словах почитаю комментарий. Вот кто-то делал там тебе комплименты выше, что девушка очень красивая, нежели сверху. Это правда, я тоже считаю, что очень красивая. Вот. Спасибо. Пишут, девчонки, вы супер, мне это близко на интуиции всегда. Спасибо, да, за ваши комментарии. Так, и спасибо большое за эфир. Мартовский эфир оставил очень большое впечатление и дал верный вектор поведения, сохранения энергии и сил на весну. Да, и я думаю, что вот эта история с сохранением ресурсов, с накоплением ресурсов сейчас, она продолжает быть актуальной. То есть Да. копите свои эмоциональные силы, не растрачивайте куда не надо, вы копите свои физические силы, вы подпитываете свое тело здоровьем, физической нагрузкой, правильным питанием, прогулками, пока это возможно. Вот. Вы сохраняете свои финансовые ресурсы, вы вкладываете только туда, куда вам, ну это уже моя такая рекомендация, то есть, если вы понимаете, что вы на этапе трансформации, что вам все-таки придется все поменять в своей жизни, вкладывайте в эти изменения. Вкладывайте в Мгм. психолога, вкладывайте, не знаю, в коуча, вкладывайте в спортзал, вкладывайте в здоровое питание, ну, что там у вас, вкладывайте в отношения и так далее. Вот. Во все остальное не вкладывайте. Но вот мы об этом, кстати, тоже будем на курсе работать, да, что структура доходов-расходов у населения, в принципе, у населения Земли, не просто там России, нашей страны Да. там, или города Москва, а Земли поменяется, ну, уже видоизменяется, будет меняться дальше, мы будем разбираться, как все это происходить будет. Вот. Плюс я хочу сказать, что Марина будет, я ее уговорила и пригласила к нам на курс, будут индивидуальные, я пока не буду раскрывать всех секретов, но Марина, как астролог, поможет вам скорректировать какие-то вещи не так уже общо, как мы сегодня обсудили, это будет более, Ну, мы пока но я не скажу обсуждаем, да, как индивидуально, это это не будет сделать, для каждой. Да, да. как это Да, не сделать будет понятно. индивидуально, потому что у вас Да. уже там, да, уже к 100 участников, и мы, естественно, что каждому нет, но это будет эффективно, это будет конструктивно. Вы поймете, на что конкретно вам опираться, исходя из того, где у вас там какие планеты стоят, и Марина тоже с этим поможет разобраться. Более индивидуально будет работа. Вот. Так, ну и что, спасибо за эфир, как всегда, конструктивные советы, позитивно о любых вопросах, да, это правда, я люблю за это Марину, и давайте финалочку, волшебный пендель уже. Так, волшебный пендель,
Ну, Вася, не знаю, Марина, сколько он может будет быть, ты волшебным. что-то скажешь, какое-то пожелание такое, Да, ну, чтобы вот кому-то хочется насилия над личностью, сделай это, да, пожалуйста. да. Чтобы без насилия, чтобы Да. без пендалей, то здесь время, вот в это время, на которое мы живем, важно кем-то быть. Важно понимать, кто ты есть, масштабировать вот то, что мы вначале проговорили, вот эти вот планеты, которые сейчас пребывают в Козероге. Козерог — это структура. Мы тоже в определенной степени материальные существа, и мы тоже состоим из этой структуры. И у нас есть возможность и способность масштабировать себя как личностей, расширять себя как личностей, и тем самым, познавая себя, пропуская через себя больше позитивных мыслей, устремляясь куда-то, находя свое место в этом мире, мы создаем некий магнит, который притягивает к нам и ситуации, которые способствуют реализации наших целей, и притягивает к нам людей, которые являются нашими единомышленниками, которые формируют вот то самое поле. Успели с тобой проговорить про главное, но, по-моему, мы в марте об этом говорили, что тенденция, если на будущее, она такова, что у нас не будет одной жесткой иерархии, когда есть одна крупная компания, которая всеми руководит. Вот эта монополия, она уходит уже в прошлое. У нас идет тенденция, когда будут формироваться группы, единомышленники, когда становится, помнишь, мы с тобой говорили, Да, про становится среду мы не модным, поговорили, к сожалению. да, Да, становится да, да, модным да. создавать какие-то поселения за городом, становится актуальным объединяться. И вот здесь именно про самосовершенствование. Да. Да, да. Все, уже пора сохранять эфир. Марина, большое спасибо тебе, что ты Да. пришла, что ты согласилась. Я думаю, что мы через пару-тройку месяцев еще раз Спасибо, это Ксюша. сделаем, и, возможно, будем говорить про мировые тенденции, про вот как Подведем раз про итоги. среду, про то, как, окей, мы Да, построили себя, дальше-то что с этим делать? Да, не да, монополия, это да, это вообще тенденция следующих 20 лет, я думаю, когда люди да, будут жить, работать, коммуницировать и так далее, именно в малочисленных группах это прям тенденция, где они будут да. перераспределять ресурсы, где они будут пользоваться совместно каким-то ресурсом Все большим, для ну и всех. так Да, далее, где все у них для будет всех. коммуникация Мгм. выстраиваться не в треугольной вот такой форме, да, не Да. монархия, вот, и не жесткий такой